вечора, шановні глядачі, ради вас вітати на телеканалі Миколаїв в ефірі програми Гаряча лінія. Я її ведучий Юрій Приходько. Як завжди, ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон 76 92 42. І відразу представляю вам нашого сьогоднішнього гостя. До нашої студії завітав заступник Миколаївського міського голови Олександр Жанжаруха. Олександр Жоржович, доброго вечора. Сподіваюся, Вечері. доброго, адже ранок був під нам підзіпсовано. Отже, сьогодні розпочнемо з того, що більшість приватних маршрутних таксі не вийшли на, на лінії через страйк. Причини і вимоги цілком типові, це підвищення тарифу на проїзд. Торочки для вас це було несподіванко, адже для більшості городян це було якби не оголошено. Я бурення викликало чимале. Вы знаете, это было неожиданностью не только для горожан, это было неожиданностью и для органов власти. В 7 часов утра мы еще находились в городе по проверке определенных маршрутов. Маршруты находились на линии, может не в полном количестве, но находились. И затем практически в 8 часов утра начинают поступать сообщения о том, что машины уходят с линии, о том, что они накапливаются на конечных остановках, но не осуществляют движение. Когда начали проверять с транспортным управлением причины, оказалось, что водители маршрутных такси самовольно, учитывая возросшую цену на газ метан с воскресенья на понедельник, не в состоянии заправить свои машины, не нашли ничего лучшего, как самостоятельно бросить транспортные средства, оставить людей, которых должны перевозить рабочую перевозку, дневную перевозку, не ни органы власти, ни областной государственной администрации, самовольно оставили маршруты. Мало того, или имели место факта, это уже впоследствии с 10 часов, когда начали обращаться водители, которые добросовестно пытались исполнять свои обязанности на маршрутах, о том, что некоторые машины, неизвестные не установленные лица, подходили к маршрутным такси на конечных остановках, в пути следования и угрожали расправой водителям, физической расправой. В случае, да, были такие факты. В случае, если они будут продолжать работать на линии, и угрожали повреждения транспортных средств. Значит, все эти факты собраны. Мы сегодня подали обращение и в УВД области, и в прокуратуру, и в Службе безопасности Украины. Я думаю, что э, виновные будут найдены, им будет дана принципиальная оценка. И хочу также сказать, что э, я понимаю у горожан э, были такие высказывания о том, что. Здесь какой-то сговор органов власти и маршрутников. Я хочу всех заверить и прошу не поддаваться на какие-то интриги. Никогда органы власти не были вместе с теми людьми, которые пытаются шантажировать горожан, шантажировать органы власти. Поэтому однозначно будет дана принципиальная оценка. И хочу отметить, что своими действиями многие маршрутные такси и руководители предприятий сорвал перевозки на целый день они нарушили, грубо нарушили договорные условия между городской громадой и предприятием-перевозчиком. Поэтому сегодня уже мы говорили об этом. И будут в обязательном плане расторгнуты договора с теми предприятиями, которые вот сегодня поступили таким вот негативным образом, шантажируя, еще раз повторюсь, городскую громаду. Александр Жукович, давайте еще раз переживем. Сегодняшнее утро у нас готовый небольшой репортаж. Мои коллеги Наталья Яковсон, давайте посмотрим, а потом вернемся в студию. Вы как что-нибудь прокомментируете, может быть, что-нибудь дополните. Пожалуйста, сюжет. Утром уїхати була практически невозможна. Та було, ну правда тролейбуси пустили, кожні п'ять хвилин були тролейбуси. Вопросов по тролейбусу не було, забиті були но тролейбуси ходили. Миколаїв електротранс вчасно зреагував на страйк транспортників, випустивши на найбільш затребувані маршрути весь рухомий склад електропарку. Та вмістити усіх охочих дістатися до місця призначення трамваї і тролейбуси не могли. Я вважаю, що п'ять рублів це дуже, дуже дорого. Та маршрутка теж дорого. Я считаю даже больше адекватным, потому что люди, работая на маршруте с полшестого до, не знаю там до одиннадцати за три гривны, наверное, это все-таки мало, несмотря на то, что. На маршрутки катаюсь мало, но думаю, що на надо повишать самі маршрутники теж вважають збитковою вартість проїзду у 3 гривні. На минулому тижні у міськвиконкомі збирали нараду з приводу підвищення тарифів на проїзд, але тоді до остаточного рішення не дійшли. Тож сьогодні міський голова Юрій Гранатуров скликав екстрену нараду з автоперевізниками. Акція ця спланірована яка сиділ все до тому, що руководителі і владі маршрутів не владіють ситуацією. Они вчора ні сном, ні духом, не знали об этом, не предупреждали об этом. Що сьогодні привело слажнішої ситуації в городе Ніколаєві с утра раннего по перевозці пасажирів. Міський голова назвав таку ситуацію безпрецедентною. Страйк перевізників Юрій Гранатору вважає способом тиску на міську громаду. По моїм даним ряд владельців маршрутів конкретно предприятия ПИК, Автовиола Плюс, Гурик Сервис, Ива и некоторые другие, сегодня на маршруты не вышли. Считаю, что они могут так поступать, когда им вздумается. Либо господа руководители не владеют ситуацией, тогда они не могут быть руководителями, либо они сами участвуют в этой акции. С третьего не дано. 6 часов утра Машина, яка встановлюється правоохранительними організації, об'їжджала ряд предприятий, ряд маршрутів, переграждала движення і до плодофізичної розправи і повернення православних средств. Про тиск з боку невідомих розповіли дехто із автоперевізників. Мое предприятие сегодня вышло на линию. Мои предприятия не остановили по Хамске на линии. 79 маршрут, 18 маршрут, 53 маршрут. Мои машины остановили по Хамске и угрожали им разбить стекла. Я знаю э, случаи, когда 32 маршрут фирма ТФТ. Транспортное средство в БАС, выезжая на линию, разбили на улице с доставки Артема задний плафон. Человек психанул, развернулся и уехал. Машины предприятия прошли отметку у медиков-механиков. И потом на маршруты не вышли. Почему они не вышли, я не могу сказать. Потому что я не владею этой информацией. Фактически они отметили. Не вышли. Очевидно, это связано с тем, о том, чем вы говорили. Ростом цен на топливо, ростом стоимости доллара. Директор підприємства Пік зазначив, що з 280 маршрутних таксі, які працюють з автопервізником, на маршрут вийшли 20. за підсумками наради у міськвиконкомі, Винних у несанкціонованому страйку пообіцяли покарати. Ті транспортні засоби, ті предприятия, які перевозки. То тобто, вони не виконали свої договорні условия. Єдваження розторності договорне отношения і Ситуацию на особый контроль взял начальник области Вадим Мереков. Ситуация недопустима. В первую очередь виноваты это руководители транспортных предприятий, так как они нарушили ряд законодательства в местном самоуправлении о транспортных перевозках, а также договора, которые заключали за городским исполкомом. Поэтому мной направлено обращение в прокуратуру области для того, чтобы были проведены проверки. А ищи звучат аплодисменты на вашу реплику, что расторгнут с ними договора. То есть меры действительно тут же просят. Меры необходимо принимать, чтобы впредь подобных фактов не повторялось. Можно войти в положение предприятий, перевозчиков, да, значительно возросли цены на горюче смазочные материалы. Да, действительно резкий скачок с 10 до 16 гривен на газ. Но все необходимо решать цивилизованным образом, необходимо обратиться в органы власти, рассказать о той ситуации, которая есть на сегодня, о невозможности дальше продолжать перевозки. Кроме того, я должен доложить, что 24 числа предприятия обратились с заявлениями о серьезности экономической ситуации у них на предприятиях в связи с ценами на дизельное топливо которая действительно составляет 29 гривен и 90 копеек, это действительно значительно, с просьбой рассмотреть э, повышение тарифов. Но 27 числа, в пятницу, мы вместе с э, общественными организациями города, нашей громады, руководителями предприятий транспортных, собрались в горосполкоме для того, чтобы данные вопросы цивилизованно обсудить и принять, э, э, скажем, меры к тому, чтобы и рассмотреть повышение тарифа, но это ни в коей мере не должно значительно серьезно отразиться на благосостоянии наших граждан. И особенно на социальной сфере, на социальных защищенных слоях населения. То есть необходимо здесь продуманно и взвешенно подходить к этому вопросу. То есть этот вопрос находился на рассмотрении. Они подали свои предложения. Отдел цен ценовой политики проводит рассмотрение этих, пересчет этих тарифов. То есть необходимо какое-то время, чтобы принять решение. Но поступить таким образом, я думаю, что никто не давал права. Это просто действительно это давление на органы власти, что нам необходимо срочно сейчас принимать решение. Поэтому мы дадим серьезную оценку этим действиям. Мы понимаем, что необходимо подходить к вопросу повышения тарифов. Но еще раз говорю, это взвешено должно быть экономически обосновано. Вы знаете, говоря о повышении тарифа, мы упускаем, мне кажется, одну деталь. Цена и качество. Многие люди, многие горожаны, несмотря на то, что им, безусловно, 5 гривен ударит по карману, тем не менее, они согласны. Есть такое мнение, мы согласны платить 5 гривен, но качество-то перевозок увеличите, пожалуйста. Вот но пока что оно как не на уровне в этом плане. Вы знаете, вот проверки, которые мы проводили на прошлой неделе, опять же, вместе с общественными организациями, вместе с органами госинспекции и Укртрансинспекции, они как раз и подтверждают тот факт, что техни... э, наше транспортное средство находится технически, практически неисправном состоянии. Очень много фактов, когда водители выходят на линию, минуя предрейсовый контроль механика, медицинского работника и появляются на линии, скажем так, выехав из дому, что категорически недопустимо. Кроме того, состояние самих транспортных средств внутри санитарных состояние также требует своего незамедлительного улучшения и наведения порядка в этих транспортных средствах. Ну и чего греха это эти, еще водители иногда бывало, выходили на линию под муку, что называется. Да, абсолютно правильно. И вот, когда мы проводили наши проверки, сотрудниками организации инспекции установлены три водителя, которые находились за рулем в нетрезвом состоянии. Поэтому реакция тоже должна быть однозначной. Эти люди не должны работать вообще в сфере транспортных пассажирских перевозок. Я думаю, что они должны себе искать другую работу. Если они рискуют жизнями, жизнями людей, которых перевозят, употребляя спиртные напитки и работают в городе. Сейчас без 15.8, так вот виднеется. Некоторые маршруты все-таки выехали. Например, я видел 21-й, довольно-таки популярный, который ЖД вокзал на МФ. И еще какие-то, да. Очень да, мы собирались песнично. сегодня перевозчиков. Мы с ними очень серьезно переговорили, городской голова дал им свою оценку. И им еще раз объяснили, что все вопросы необходимо решать цивилизованно, но ни в коей мере не оказывать какое-то давление. Кроме того, предупредили, что если будут установлены факты, что водители отдельных предприятий, либо там работники отдельных предприятий препятствуют движению, препятствуют работе других транспортных средств, эти данные будут переданы правоохранительным органам для того, чтобы решался вопрос о привлечении к уголовной ответственности. Поэтому еще раз повторю, что все факты, которые будут и горожанами нам предоставлены, и те, что будут выявлены нами, им будет дана принципиальная оценка. Что будет завтра? Значит, сегодня на маршрутах города вот на 18.30. До 25% вышли машины на линию. Однако это ни в коей мере не удовлетворяет ни горожан, ни, естественно, нас. Но случилось, к сожалению, такой неприглядный факт, когда водители, которые оставили транспортные средства, затем просто ушли. А некоторые даже, извините, но употребили спиртные напитки, поэтому руководителями транспортных предприятий они просто были изолированы от машин и отправлены домой. Значит, завтра утром, по заверению всех перевозчиков, рабочая перевозка и утренняя перевозка начинается в обычном режиме. С учетом повышения цен на горюче-смазочные материалы и на газ, да, есть сложность осуществления работы транспортных предприятий в режиме, в графиках и в интервале тем, которые были раньше. То есть понятно, что сейчас 5-7 минут где-то невозможно будет работая транспортным средством, поэтому мы рекомендовали. Рабочие перевозки должны осуществляться в том же режиме, в котором они были. Дневные перевозки, когда немножечко снижается напряжение и пик перевозок пассажиров, можно этот интервал чуть увеличить. И в вечерние часы, там после 20, 21 часа, когда пассажира становится значительно меньше, немножко, может быть, можно увеличить этот интервал, но в обязательном плане эти графики должны быть размещены на конечных остановках, чтобы люди знали, что в 20.00 или в 20.30 будет автобус, чтобы человек рассчитывал и знал, что он может уехать. Поэтому эти все рекомендации сегодня даны, они восприняты предприятием перевозчиками И завтра с 6 часов утра управление транспорта будет контролировать работу на маршрутах города. Еще что можно было заметить, ну особенно через чрезмерного столпотворения сегодня на остановках э, не было. Скажите, э, скажите, пожалуйста, это гармошки -сервис, да, сыграли свою роль? Все-таки небольшой вместимости. Вы знаете, как? когда вот сегодня стали поступать сообщения о том, что маршрутные такси уходят с линий, и мы проверили факт действительно сильно подтвердился. Мы дали указание нашему предприятию коммунальному Николаю Электротранс максимально вывести на линию подвижный состав и троллейбусов, и трамваев. И сегодня действительно 28 наших трамвайчиков находились на линии и 35 троллейбусов к сожалению, мы не можем выпустить больше, потому что на сегодняшний день это то количество, которое мы имеем у себя в подвижном составе на предприятии. Но все они работали с максимальным интервалом, чтобы как можно больше людей перевести к месту назначения. Спасибо, Александр в этом... Жоржевич. Я вас перебью. У нас есть телефонный звонок. Давайте послушаем, что телезритель нам скажет. Пожалуйста, говорите, вы в эфире. Я бы хотела задать вопрос. Можно ли в Николаеве э, принять опыт Винницы? которой нет маршрутных такси, есть муниципальный транспорт, троллейбусы, трамваи и автобусы большой вместимости. Почему в Николаеве этого нет? Хороший вопрос, согласитесь. Спасибо большое. Значит, с этой целью мы на базе нашего Николаева, Николаева электротранса, коммунального предприятия, создали и коммунальное предприятие, которое имеет право и возможность работать автомобильным транспортом. То есть есть лицензия предприятия. И сейчас мы эти вопросы развиваем. Вот с этой целью проводится тендер 25 марта на приобретение троллейбусов европейского типа, которые ранее находились в эксплуатации, но не капитально отремонтированы, находятся в прекрасном идеальном состоянии. Вот мы планируем приобрести 10 таких троллейбусов. При наполнении бюджета мы будем рассматривать вопросы по приобретению трамваев, которые стоят также порядка 600 тысяч гривен, что нам сейчас это очень удобно, поскольку наш трамвай сейчас стоит 12 миллионов новый, и троллейбус стоит более 4 миллионов гривен. То есть, естественно, это выгодные условия, и по этому же пути пошли уже другие наши крупные города нашей Украины. То есть, кроме сегодня, того, да, кроме а... того значит, предприятие сейчас занимается привлечением водителей автобусов, то есть подвижного состава именно автомобильного, для того, чтобы предприятие могло работать на городских маршрутах. Кроме того, я думаю, что на ближайшем исполкоме нами будет принято решение о том, что предприятие обязано сейчас рассмотреть ряд маршрутов которые будут совместимы и работать рядышком с маршрутами электротранспорта, как говорится, помогая электротранспорту и в это же время перевозя людей наших по автомобильным дорогам, для того, чтобы они могли нормально работать. Я думаю, что это будет хорошей альтернативой тем предприятиям, которые считают, что они просто у нас единственные автомобильные в городе. Я глубоко убежден, что наше коммунальное предприятие докажет, что оно весомо авторитетно и может оно прекрасно работать в нашем городе именно автомобильный транспорт. Спасибо. Есть еще один телефонный звонок. Говорите. В эфире. Э -э, здравствуйте. Здравствуйте. Э -э, алло, здравствуйте. Говорите, мы вас слышим. Э -э, Александр Жорович, Вы знаете, у меня к вам такая просьба. Я вот сегодня ехал в городе с работы утром. Я, честно говоря, был удивлен, вроде как попал в Советский Союз. Трамваи забиты людьми. Маршрутки все закрыли э, листиками. Никто никакой маршрут свой не показывает. Я вообще вот вам что хочу сказать. Давайте мы вообще уберем эти все маршрутки. Оставим трамваи троллейбусы и троллейбусы. Будем развивать транспорт городской. Как можно, возможно, больше его. Пусть по два, по три маршрута. По, по два трамвайчика. По, по два троллейбуса будем покупать. Вот. И вот эти автобусы большие большие, которые вы поставили. Пусть они такие ездят. Вот. Потому что людям это удобно, удобно и экономно. А то, что творят сейчас маршрутчики, это просто беспредел. И вы, пожалуйста, наведите порядок. Что Спасибо приятно. вам большое. Я благодарен вам за то, то пожелание, которое вы сказали о электротранспорте. И хочу сказать, что губернатор нашей области, Мериков Вадим Иванович, городской голова, как раз работает над этой программой, чтобы наше коммунальное предприятие «Николай Электротранс» значительно расширилась в плане подвижного состава. Спасибо за понимание. Действительно, я считаю, что, во-первых, это экологически чистый транспорт, а во-вторых, мы сможем надлежащим образом перевозить наших горожан. Он позволяет и достаточное количество людей перевести, позволяет и нашим в социальной нашей сфере перемещаться безоплатно, без ограничений, поскольку маршрут, как имеет место факты, когда не допускают людей маршруты без оплаты. Поэтому в обязательном плане мы будем это продолжать и будем это развивать. Александр Жоржевич, вот телезрительница говорила о Виннице. Я еще владею информацией, что сегодня практически такая же аналогичная ситуация произошла в Днепропетровске. За одним исключением там требуют повысить до 6 гривен. Кстати, у нас город Николаев, он один из был таких, где проезд был более-менее дешевым. Да. Ну, понимаете, я скажу, что каждый город может рассматривать свои тарифы, соразмеримо, наверное, и с благосостоянием горожан в каждом городе и от того, какие предприятия, то есть в зависимости от тех средств, с которым располагают горожане. Но ну, я думаю, что наш город Николаев, с учетом большого количества людей, которые после развала Советского Союза предприятия прекратили свою деятельность, свою работу, и люди вынуждены были себе искать кусочек хлеба, зарабатывая любым видом торгового даже промысла, находясь на рынках, находясь на торговых площадках. Поэтому я не думаю, чтобы у нас была возможность нашим горожанам оплачивать 6 и 8 гривен, как это планируется в других городах. Но опять же скажу, эти вопросы мы рассматриваем, но ни в коей мере это не должно отразиться на благосостоянии наших людей. То есть будут сейчас проведена тщательнейшая проверка всех расчетов, которые поданы предприятиями, будем определяться. Но я не думаю, что она должна превышать там, 4 там, или более. То есть о, о, о гривне где-то можно говорить. Понимаешь, что необходимо заправить автобус, чтобы он двигался. Ну, опять же, это нужно судить, опять же, советоваться с громадой. И просто так принимать решение, вот предложили нам 5, 7, 8 гривен соглашаться. Я думаю, мы никогда на это не пойдем. Вот на сегодняшнем совещании, если мне, если я успел обратить внимание, там были общественные активисты, да? Да, были общественные организации. Они что-нибудь тоже какие-то предложения вносили сегодня? Вот вносилось предложение общественными организациями. Те расчеты, которые поданы предприятиями, mm -hmm. рассмотреть с участием общественности, с участием специалистов, привлечь не только, скажем, из полком городского совета, отдел СН, но и привлечь специалистов, со стороны, которые могут оказать содействие, разобраться в правильности составления, предоставления тех расчетов тарифов, которые подали нам предприятия. Часто употребляемое словосочетание как затратный маршрут. А как вот по каким критериям он определяется? Сколько, допустим, водитель сделал кругов в день, сколько провез пассажиров, билеты там не выдаются? Есть какой-то вот мониторинг, система мониторинга, что? Конечно. Конечно, ну, во-первых, затраты э, имеют много составляющих, не это только есть... метан, не только да, конечно, это, это и, и горючее, это и все запасные части и, и обслуживание транспорта и так далее. Кроме того, вы правильно сказали, имеется такое понятие как оборотный рейс, то есть то, что предприятие любое, либо любой автобус, маршрутный такси выполняет круговой рейс, вот те затраты, которые он понес, и соразмеримо с э, вырученными средствами, которые он получил за проезд горожан. Вот хочу привести простой пример. Малая Корениха. При оборотном рейсе автобуса 24 километра э, порядка 9-700 граммов затрачивается mm -hmm. э, соляра. На сегодняшний день соляра 27,99, то есть практически 30 гривен, ну 20, 27 будем брать. 270 гривен необходимо затратить на заправку транспортного средства только на один оборотный круг. А выручки вот, постоянно, когда предприятие анализирует, получается 180 гривен. То есть получается, что даже здесь невозможно обеспечить полностью оборотный весь рейс. Вот, поэтому, конечно, необходимо рассматривать какое-то повышение тарифа, но, опять же, говорю, все это должно быть цивилизовано, все это должно быть просчитано и соразмеримо затратами и средствами горожан. Скажите, пожалуйста, вот как итог нашей с вами беседы, резюме, вот для, причин для паники, в принципе, никакой. Конечно, сегодня говорили транспортный коллапс и транспортный шантаж, в общем, любые эпитеты подбирали к этому. Вот, в... Что вы можете пожелать нашим горожанам, которые завтра собираются на работу за рабочие день? Ну, я, я убежден, что первых завтра уже таких фактов не будет. Я думаю, что выводы сделаем не только мы для себя в дальнейшем, чтобы более, скажем, тщательно отслеживать и настроение в предприятиях, но выводы сделают для себя и перевозчики, которые сегодня вот так не обдуманы. Я не думаю, что это масса каких-то людей. Это были, возможно, единицы, которые... Спровоцировали вот такую негативную страшную ситуацию, скажем так, подбили, как обычно говорят, своих друзей, товарищей на то, что а давайте мы попробуем. Но опять же я говорю: никто никому не позволял шантажировать горожан, шантажировать органы власти. Есть цивилизованные методы, пожалуйста, необходимо обращаться. Мы готовы рассматривать, готовы со всеми встречаться, беседовать, определяться. Но еще раз, все это должно быть в рамках закона и цивилизованно. И не обращать внимания на провокации. И не обращать и внимания всегда, на провокации. И всегда много. Да. И хотел бы попросить уважаемых наших горожан, если завтра будут известны какие-то факты, где-то отказа в проезде, где-то кто-то не, не так поедет, как вы считали бы необходимым, то есть не соблюдая маршрут следования или еще что-то, или не дай бог кто-то повысит тариф на завтра, я прошу немедленно завтра обращаться к нам в управление транспорта исполкома По телефону 37 20 40. Ми готові кожного одразу заявку відпрацювати, тому що завтра будуть відпрацьовувати і органи готового інспекції, які теж були безпокоєні з сьогоднішньої ситуації, і управління транспорту. Ну що, я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Знайшли час, дякую за конструктивну дякую. розмову. Це була програма Гаряча Лінія. Ще раз нагадую, в нашій студії перебував заступник Миколаївського міського голови Олександр Жанжаруха. Нам все добре, побачимося в ефірі телеканалу Миколаїв. Вже незабаром нехай щастить.